Даже не поднимая кисти левой руки с ручки мотоцикла, я вижу, на часах уже почти 11. Ветер при скорости 70 влажный и теплый, но раз он такой горящий сейчас, то каким же он будет после полудня? Айна! Ничего! Вождение мотоцикла начинается у вас в голове, и мы часто игнорируем важную ее часть – управление, а оно в мотоцикле проще некуда. Сиденье, рукоятки, переключатели, интерфейс – да это полное погружение. Чтобы было понятнее, я приведу пример. Сидя в машине, вы все видите через стекло и не контактируете с окружающим миром напрямую. Это как очки виртуальной реальностью или игра с хорошей графикой. Ты просто наблюдатель, и за окном все нудно проплывает перед твоими глазами. И на самом деле, многие мои друзья представляют себе какие-то вымышленные детали. Вот они едут за рулем и представляют, что они едут в Need for Speed Underground. Они просто добавляют какие-то детали для более динамичного вождения. Но на мотоцикле ты сидишь на сидении, и ветер ощущается каждой клеточкой твоего тела, а асфальт проносится прямо под ногами в нескольких сантиметрах. Ты, конечно, можешь усомниться в реальности всего, но стоит лишь немного посмотреть вокруг, вытянуть ногу, и ты ощутишь, что все реально. Асфальт под ногами такой же, как и тот, по которому мы ходим, на скорости даже немного размазанный. И все это присутствует в сознании постоянно. Ты все это видишь и ощущаешь. А мы с Айной едем на мото в Бразилию, куда-то на север, просто вдоль моря. Мы больше стремимся просто путешествовать, а не добраться до какой-то конкретной точки. Наши планы немного преднамеренно размыты. Мы хотим хорошо провести время, но при этом делаем упор на хорошо, а не на время. И когда ты меняешь ценности таким образом, то меняется и весь подход к твоему путешествию. Поэтому первое, чего мы собираемся избегать, это больших автострад. Они не живые, здесь все куда-то торопятся, здесь нет людей на обочинах. Ты едешь, и так скучно, здесь нет совсем ничего интересного. Часто что-то очень интересное случается в дороге. Но чаще всего это случается на каких-то неосновных дорогах. А каждое утро в пути начинается одинаково и каждый раз немножечко по-разному. И первое, что мы делаем с утра, обычно это ставим наши пауэрбанки на солнечную батарею. И уже после этого у нас есть время, чтобы заняться чем-нибудь, своим досугом, поиграть на гитаре или что-нибудь еще. Зачастую мы далеко от людей, но мы не чувствуем одиночества, ведь парадоксально, что там, где люди толпятся наиболее тесно в больших городах, например, одиночество самое сильное, а объяснение кроется в том, что физическое расстояние между людьми не имеет ничего общего с одиночеством. Даже утренняя готовка завтрака – это у нас как ритуал, своего рода утренняя медитация. Ведь душевный покой производит правильные ценности, а те, в свою очередь, правильные мысли. Эти мысли производят правильные действия, а те – работу, которая будет материальным отражением безмятежности. И уже со спокойным духом можно смело привязывать наши многочисленные рюкзаки к багажнику мотоцикла и выдвигаться в путь. Как по мне, так процесс путешествия – это лучше, чем даже прибытие в конечную точку. По-моему, лучше ехать, чем приезжать. И тогда можно ехать и впитывать в себя все вокруг. Например, даже просто остановиться и пойти посмотреть какой-нибудь придорожный водопад. А он может оказаться не просто струйкой скал, а чем-то грандиозным. И ты мог это так просто упустить. Эх, мотопутешествие. Каждый мотоцикл имеет свой характер. Даже если взять два одинаковых мотоцикла, у них все разное, как будто это два разных мотоцикла. И ты уже знаешь свой аппарат. Звук мотора, звук выхлопа, повадки. А это значит, друзья,
что каждый мотоцикл имеет свою неповторимую душу. Он как зеркало души является отражением своего хозяина. А мы повстречали такой вот мотоцикл, хозяин которого не мыл его никогда за весь срок его службы, а проехал на нем он около 1 миллиона километров. Сердце мотоцикла, двигатель он ремонтировал 16 раз. Интересный мужик, как и очень интересный мотоцикл. Но дорога требует движения, и мы прощаемся, и каждый едет своей дорогой. Но много нам проехать, конечно, не удалось. Наш мотоцикл сломался, но, как всегда, в самом красивом месте. Мы не унываем. Мы посмотрим вокруг на замечательные виды, посмотрим, зарядились ли наши пауэрбанки. Они заряжаются не так быстро, как хотелось бы в тени, но нам нужно толкать мотоцикл куда-нибудь вниз, в деревню, чтобы найти мастерскую. Мы здесь уже около 2 лет. Много работаем, но нам это нравится, и мы делаем все от сердца. Люди здесь делают многие вещи от сердца, и мы встретили этих ребят, они путешественники, мы были рады им помочь от души. Ведь в мире так много вещей, которых мы даже не знаем. И надеюсь, ребята будут путешествовать и присылать нам фото и видео. Это будет здорово. Хочу пожелать им хорошего путешествия, ребята. Ну и, конечно, мы едем снова в путь. А сколько мы уже в пути, я даже не знаю. Очередная спокойная прибрежная деревня, где люди живут, наслаждаются, и ехать нам по проспекту вдоль моря и искать наш идеальный пляж. Это именно то, чего мы хотим сегодня. Каждый день это происходит снова и снова. Мы находим наш идеальный пляж на сегодня. Гулять по безлюдному берегу моря – это не весело, это не грустно, это прекрасно. Именно в такие моменты, когда мы уже ставим палатку, мы понимаем, что прошлое существует лишь в наших воспоминаниях, будущее в наших планах, и наша единственная реальность – это настоящее прямо сейчас. Просто стоять и смотреть на красоты Атлантического океана так красиво, и ты понимаешь, что, наверное, на экране оно выглядит совсем не так. Мне кажется, когда накидываешь рамки на что-то прекрасное, оно постепенно исчезает. А по ночам нас снятся разные сны, снятся разные страны, где мы побывали, события, места, чудесные, удивительные моменты и люди, а потом просто наступает утро. Доброе утро. А иногда в дороге также случаются дни рождения. Проснувшись с утра пораньше, я сбегал в какой-то магазин и купил кусочек торта. Молодец! Ура! Ну, а нас ждет снова дорога. И мы решили немножко объехать через поле, чтобы не платить за платную дорогу, потому что обычно мы все равно не платим, а проскакиваем через ворота. Но на этот раз мотоцикл решил сказать «стоп, ребята». В общем, мы сломались и за 10 минут починили цепь. В мои задачи входило держать мод, чтобы он не грохнулся. И неистово молиться всем богам, чтобы цепь была в порядке. Вот. Решив постигнуть дзен, мы отправились в долину. Ведь дзен – это не дух вершины, а дух долины. Именно туда мы и отправились, чтобы увидеть одно из самых величайших мест на нашей планете. Место, путь к которому лежит через джунгли. Чтобы попасть туда, нужно заплатить денег, но мы, как всегда, пошли совсем другим и более простым для нас путем и решили прогуляться через лес. Конечно, эти джунгли для нас более чужие, чем наш российский белорусский лес, но он особо ничем не отличается, кроме змей и пауков.
Ну и, конечно, пчелы, которые не преминули возможности укусить меня несколько раз, наверное, в счет платы за билет. Запрыгнув на бесплатный автобус до самого водопада, мы спустились вниз и оказались здесь. Водопад Игуасу. Один из самых больших водопадов в мире, новое чудо света по версии ЮНЕСКО. Миллионы тонн воды, которые падают вниз каждую секунду, поднимая на многие ветры вверх мельчайшие капли воды, которые орошают все вокруг. И зелень здесь такая живая, здесь так здорово. Красота бывает очень разная. И сегодня я увидела очень мощную, сильную красоту. Пожалуй, такого водопада я еще не видела. Мы сюда ехали специально несколько дней для того, чтобы это увидеть. Прошли много испытаний, наш мотоцикл ломался, нам не хватало денег, чтобы пройти. Но мы это сделали, и мы здесь. Так что, ребята, все возможно, верьте в себя, все получится, нет ничего невозможного. Довольно спокойная река Игуасу разливается в 275 водопадов на длину около 3 километров. Мы наконец-то приехали сюда. Это просто потрясающе. Я чувствую свежесть прямо всем своим лицом и спиной. И, по-моему, моя камера тоже чувствует эту свежесть. Больше всего мы осуждаем в других то, чего сильнее всего боимся в себе. И я, глядя на этот водопад, понимаю, что я боюсь быть чем-то незначительным. Хотелось бы выделиться, быть значимым. И этого хотят, наверное, все. Но жизнь человека скоротечна. А этот водопад был, есть и будет еще много тысяч лет. И останется таким же большим, прекрасным и значительным. Вот так, друзья, заканчивается наше общение с мотоциклом. Откручиваем все, что можно и не прибито. У нас забрали мотоцикл, копы, из-за того, что... Вот в этом была проблема. Вот это неправильно. И из-за этого у нас отобрали мотоцикл. Видите, там сорвана какая-то штука, поломана. Мотик на штрафстоянке, мы открутили из него все, что смогли. Давай наш мотоцикл. Чао, чао. Чего? Чао, Чё чао? чао. Я хочу пока сказать. Isso, tchau, vaza. Vaza, tchau, tchau, чё, tchau, ку-ку? vaza, não pode. Погрустив немного, как эти спящие собачки, мы смогли купить новый мотоцикл из Парагвая. Нам помогли наши друзья из мотоклуба Foz do Iguaçu. И мы купили. И мне кажется, этот мотоцикл был очень сильно уставший, но я о нем стал заботиться. Чистил как зубы каждое утро ему цепь, чтобы ему было хотя бы немножко легче и веселее. И веселил его проездом платных дорог бесплатно. Каждый раз, когда мы ехали по какой-то автостраде, я просто выкручивал газ на полную, и мы уносились куда-то вдаль. А позади нас звенел какой-то звоночек, как будто он говорил: «Ребята, вы проехали по платной дороге, это очень нехорошо, но снова дорога». А мы, как всегда, счастливы, просто едем и кайфуем. Не знаю, какая-то медитация, просто ехать, наслаждаясь, думая, все мысли проносятся перед тобой, только ты и дорога, ты и дорога, ты и дорога, и это прекрасно. Это как просмотр какого-то музейного полотна, ты просто едешь и наслаждаешься. Бывает, просто едешь задумавшись, даже не понимаешь, куда ты едешь, и можно свернуть куда угодно. Каждый водитель мотоцикла примерно так же думает, а иногда картины настолько впечатляющие, что ты едешь и у тебя захватывает дух, насколько это красиво. А наша виза заканчивалась,
И мы поехали в Боливию, проехали несколько тысяч километров, примерно около 2-3 тысяч километров до Боливии и оказались на границе. Для граждан России виза в Боливию не нужна, а для граждан Беларуси нужна, но ее можно оформить очень легко в посольстве Боливии совсем бесплатно. И вот мы пробуем пройти. Но нам не удается. Из-за пандемии границы для иностранцев закрыты, а взятку мы даже не знали, кому и предложить. И мы вернулись обратно в Бразилию, продлили визу еще на 3 месяца. Погнали! 3 месяца по Бразилии. Клево! Как оказалось, буквально спустя несколько дней у нас от нашего тяжелого багажа не выдержала китайская рама и полностью погнулась. На этом видео вы можете видеть, что она уже погнулась, но мы в тот момент этого даже не заметили. Но мир не без добрых людей, и мы смогли найти человека, который нам поможет и все отремонтировать благодаря смекалке и какой-то матери, и разным инструментам. Итак, что получилось? Мы приварили 5 уголков. Вот сейчас видно, что рама не цельная, поэтому понятно, почему она погнулась. На улице дождь. Вот этот парень нам помогает. Но даже починив все, далеко доехать нам не удалось, и нам пришлось ремонтировать двигатель. Ну что ж, почему бы и нет? Выяснить верхнюю поршню. А что было не так? Да чё, масло выходило в выхлопную трубу, масло выливалось из всех прокладок. Я просто заколебался добавлять масло. Пока прокладки не текли, я добавлял где-то литр масла на 1000 километров. Ну, то есть каждых 200 километров 200 грамм масла. После того, как начали течь прокладки, я каждых 100 километров там чуть ли не пол-литра заливал. Потому что вытекало все. Это семейная мастерская. Джолсон и Джолсон помогли сделать нам мото, и мы смогли отправиться дальше счастливые. Ну, а вообще, как вы знаете, путь наш непредсказуем. Но в этот раз Айна решила задать какую-то точку, и мы отправились прямо туда. А ехать нужно было туда несколько дней. И, конечно, погода была тоже не очень. Мы часто отдыхали, останавливались, пили кофе, который кто-то брал заботливо с собой. И, наконец-то, мы добрались прямо в это отличное место. Это Чапада дос Ведейрос. Уникальная равнина с горами, реками, каньонами, которая сохранилась до наших дней в том же первозданном виде. А дотопать туда, куда мы шли, нужно было еще и пешком, потому что уклон был настолько большой, что я побоялся, что не смогу снова заехать наверх. А по пути мы встретили какую-то виллу, очень странную. Посмотрите здесь, какое здесь все красивое, и какой открывается вид. Я представляю, ты сидишь, куришь косяк, а у тебя такой вид. По-моему, это лучше быть не может. Но мы потопали дальше, и вот мы пришли. Прогулочка была несложная, день только начинался, а глаз радовался видом вокруг. Горы, тропиночки разные, камушки, ручеечки. А шли мы в определенное место, которое называется Долина Луны. А место и правда похоже на лунный пейзаж. Просто посмотрите. Не то чтобы у нас было с чем сравнить, но и вправду похоже. Какие-то кратеры и природные котлы, в которых внизу, где-то внизу течет кристально холодная и чистая вода. Здесь можно просто посмотреть, насладиться этой энергетикой. Ведь на секундочку, этим местам примерно миллиард лет. Миллиард лет вода
отточило здесь все и создало этот невероятный пейзаж. Место пропитано невероятной энергетикой. Именно поэтому люди со всего мира и стягиваются сюда, чтобы просто посидеть несколько минут и насладиться этими видами, впитать эту энергетику в себя, просто понять, что значит 1 миллиард лет. У нас сломались задние тормоза. Мы сюда ехали, проклинали все на свете. С передними тормозами очень опасно ехать. Вот мы даже упали, я немножко поцарапал руку, но и порвал штаны. С того момента, как мы купили этот мотоцикл, мы ни разу не испытывали его в таких условиях. То есть он был достаточно немощный, потому что звезда у него стояла сзади на 38 зубов. И он был больше для скорости, для своих 200 кубов, чем для какой-то мощности и заезда в какие-то горки. Но оказалось, что без багажа и всего лишь 2 седаками он заезжал довольно бодро, и нужно-то было всего поддать газку. Да, немного трясло, да, было стрёмно, что не было тормозов, но когда поднимаешься в горку, в принципе, тормоза не нужны. И мотоцикл показал себя достаточно неплохо, учитывая, что у него не было никакой либо бездорожной, внедорожной резины, и он был совсем не предназначен, но прошел это испытание с честью. Нам хотели осмотреть как можно больше, и сразу после Вэлли-Девула мы отправились именно туда, где есть каньоны, водопады и всякие другие красоты. У нас на пути очередная табличка закрыта, но никого нет. Название водопада. И мы попробуем пробраться к нему. Вот там. Марквест яблоко. Сейчас тебе тоже дам. Сегодня погода не такая расчудесная, как вчера. В общем, Нет дождя, да и ладно. идем, попробуем. И мы дошли до водопада. Это один из нескольких водопадов, которые были здесь. И мы с большим удовольствием смотрели вниз на бегущую воду, на весь большой каньон. Но мы решили перейти на другую сторону, через реку, чтобы посмотреть вид оттуда. И перебрались, правда, не без потерь. Айна немного упала в воду, но мы это сделали. И как только мы это сделали, случилась другая напасть, и начался дождь. Представляете, ливанул нормальный такой дождь и гроза, и все было полностью затянуто. Но хорошо, что у нас есть водонепромокаемые куртки, поэтому мы отделались лишь мокрыми ногами. По правде говоря, после этого мы собрались уже даже идти назад, но решили, раз ноги все равно мокрые, пойдем сходим на другой. Мы пришли, он оказался не менее прекрасен, но меньше. Побыв там совсем немного, нам пришлось собираться обратно, потому что уже был вечер и скоро должно было стать темно, и я боялся, что мы попросту можем не выбраться. Пейзажи тоже были прекрасные, закат, красивое поле, правда пришлось идти по щиколотку, а где-то и по колено в воде, но ноги были уже все равно мокрые. А впереди нужно было еще проехать примерно 20 километров по размытой грунтовой дороге. Но оказалось, это не так сложно. Мотоцикл завелся сразу, что не могло не радовать, потому как иногда, конечно, у него случались какие-либо поломки, но не в этот день. Ехать по камням было довольно сложно, особенно по мокрым. И когда встречались участки глины, особенно очень скользкие, было очень трудно не упасть. Хорошо, что Айна уже опытная и сидит сзади на сиденье, как влетая. Конечно, когда она снимает видео, то иногда мне тоже очень страшно, потому что баланс теряется. Но все-таки мы смогли проехать, ведь главное не спеша. Потому что спешка – это главная проблема нашего времени. А мы не спеша, потихоньку проехали весь маршрут. Конечно, было несложно проехать этот участок дороги. Но я не хотел пачкать кроссовки, которые отстирались уже после того, как мы прошли по такому количеству воды и луж. И мы, как всегда, не останавливаясь, едем дальше, ночуем в палатке. И встречаются периодические инциденты. Например, вот сейчас вы можете видеть,
как какой-то несчастный мотоциклист разбился на дороге. И я всегда прямо ежусь, когда вижу такие картины. Потому что сам я езжу очень аккуратно. Я повидал много разных аварий. Я не спешу на тот свет. А еще в этом году очень сильно дорожает бензин. За месяц или два бензин вырос на 15-20%. Радует, что на каждой заправке можно набрать бесплатно холодненькой воды. А еще меня озарило, что нет такого руководства, что по-настоящему бы освещало ремонт мотоцикла. А ведь это самый важный из всех его аспектов. И вот, сидя в придорожном кафе, я задумался, может быть, мне стоит написать книгу об этом? Что вы думаете по этому поводу? А дальше мы встретили разборку мотоциклов, огромную свалку, и я не преминул остановиться и купить там несколько запчастей. Мне было грустно ходить и смотреть, как эти прекрасные мотоциклы плавно умирают здесь. Наверное, в таком же месте пылится и наш конфискованный. Ну что, пробуй. Уху! Вот он, герой дня. Счастливая улыбка. А всего-то надо было поменять одну деталь. Вот так. $8. Главное, Марк счастлив. Уставшая счастливая улыбка. А сейчас мы попадем с вами в самое грандиозное место, которое мы посетили в Бразилии, наверное, после водопадов Игуасу. Это подземная пещера с озером, которое называется Посо-Азул. И где-то в 2 или в 3 дня сюда светит яркий голубой луч, который освещает это озеро до самого дна. Как говорит Айна, это место самое лучшее, которое она видела в своей жизни. И она до сих пор его вспоминает с приятной теплотой. Посмотрите. Ну а мы тем временем проехали путь уже в 10 тысяч километров и доехали до Салвадора. Салвадор — это древний город с интересной историей, ведь в этом городе самая большая африканская диаспора. То есть здесь 80 или 90% населения черное. Город очень интересный, очень красивый, хотя его центральная часть, как и все бразильские мегаполисы, имеет вот такие страшные здания. Однако здесь тепло, красивое море, а также здесь снимал свой клип всем известный Майкл Джексон. И я был просто в шоке, когда побывал в этом месте и почувствовал эту энергию. Но знаете, мы в Бразилии уже довольно давно, и нам нужно было закругляться и ехать дальше. И у нас уже за спиной было 5 месяцев мотопутешествия, и пора было закругляться, потому что оставался последний месяц в Бразилии. И мы решили не откладывать в долгий ящик и купили билет в Амазонку. Ведь не побывать в Амазонке — это как не побывать в Бразилии. Я давно хотел рассказать, кстати говоря, что у меня в рюкзаке. А в рюкзаке у меня система хранения кластерная. И там помещается спальник, ветровка, матрас, аптечка, рыльно-мыльное, полотенце, палат, кружка, газ, фонарик, нож и многое-многое другое.
Амазонка представляет собой огромное сосредоточение энергии, а лес – это нечто невероятное, дождевой лес Амазонки. Мы приплыли сюда, чтобы посмотреть на это своими глазами. И мы договорились на лодку. Не просто заплатили, а использовали лодка-стоп. Подошли к капитану лодки и попросились на борт. Он не отказал. Большое спасибо. Итак, мы на настоящей лодке, где пассажиры передвигаются в гамаках. Здесь нет классических сидений, как в каких-то других транспортных средствах. И пора в путь. Пойдем-ка в рубку капитана и позвоним в колокол. Вокруг огромное количество воды. В этом году река разлилась очень сильно. И не так, как обычно. И многие люди оказались отрезаны от других поселений. Но они привычные. Здесь совсем не такой уклад жизни. И чтобы посмотреть это, мы даже отправились в деревню к нашим друзьям, чтобы немножко пожить жизнью на реке. Мы плавали на лодке, на веслах. И даже Айна купалась прямо с пираньями. Да, не подумайте, здесь есть пираньи, но они совсем не хотят вас съесть. И самое главное, что здесь нет комаров, ведь pH большинства притоков Амазонки имеет слишком высокий уровень и не позволяет размножаться этим несчастным комарам. Я был очень счастлив. И оказавшись здесь, я был просто впечатлен невероятно, потому что это не просто лес и большая энергия. Это ведь место, которое обеспечивает почти всю нашу планету живительным кислородом. Поэтому обязательно нужно хотя бы раз побывать здесь, чтобы увидеть легкие нашей планеты. Амазонка. Ну что, вот и закончилось наше путешествие на мотоцикле в Бразилии. Вот эти ребята купили у нас мото. Ура! Обригаду, да. Полгода нашего путешествия пролетело совсем незаметно. И пора заканчивать. Но я думаю, что это не конец. Ведь мотопутешествие останется в нашем сердце, останется в нашей памяти и останется в памяти бразильской земли, по которой мы сколесили более чем 12 тысяч километров. И мы снова будем ехать с Айной где-то на мото вдоль берега моря, наслаждаясь видами, наслаждаясь нашей жизнью. Ведь мы хотим хорошо провести время, но при этом делаем упор на хорошо, а не на время. Поэтому, если вы мечтаете о мотопутешествии, садитесь на мото и двигайтесь в путь. И запомните, главное избегать больших автострад.